Давай, солнышко, давай. Выходи. Все. Дождик прошел. Хватит. Хватит уже. Выходи, солнышко. Ой, сколько я буду ждать, пока солнышко это выйдет. Пошла. Пошла в магазинчик за творогом. Пойдемте, моя любимая. Пойдемте. Писать Хариту. Купим ей молочка. И мне творог. Я тебе пою. Закончился дождик. Сейчас лужу посмотрим. Да вроде. Ах, красота. Страшная сила. Тючечка идет. Привет, моя любимая. Пойдемте. Пойдемте. Спасать Хариту. Зачем я надела эту кофту? Мне так жалко. Не знаю. Вот такая у меня программа в голове. Если что на башке, хоть не знаю. А пофиг. Если дождь, значит, надо тепло одеваться. Птички. Птички. Взяла, кстати, еду птичкам. Может, покормлю, где, если найду. Смотрите, какие лужи. Ира уже в лужу залезла. Так классно шлепать по лужам. Не передать. Правда. Прям праздник какой-то. Солнышко, мы тебя зовем. Выходи. Солнышко, выходи. Солнышко. Ой, красота. Красота. Не знаю, у меня уже... О, клевер. Клевер, привет. Привет. Кашка, привет. Кашка красивущая, как я стою. Вы бы видели. Не знаю, у меня уже... видосы смотрятся на Ютубе. А вчера вообще не грузилось. Прикол. Так что, как я и сказала, по вере вашей и дано будет вам. Я вот поверила, что там какие-то просто работы идут и ремонтируют. А сейчас все на... Ой, ну ладится же, у ремесленников не ладится. А все отремонтируется, сделается и будет работать. И Ютуб, и все. Солнышко, давай! Я тебя уже чувствую, давай. Солнышко, ты где? Выходи. Ой, Ира, чудушка. Ира, ты такая смешная. Я с тебя иногда ржу. Не могу. Привет. Привет. Не ромашки? Не знаю, как вы называетесь. Но вы тоже прекрасны. Не хуже ромашек. Нет, не так уж и жарко в этой кофте. Потому что очень свежо на улице, моя любимая. Ну и ветерок такой. Довольно-таки свежевастенький. Суббота! Суббота уже. Только ж понедельник был. Суббота. Есть суббота. Все цветочки. Сколько я вам показывала прекрасных цветов. Все уже отпали. Как будто осень на дворе. Как будто осень. Хотя понятно, что еще лето. Солнышко, выходи. Отсюда надо звать. Ниночка, отсюда.
когда зовешь дождик, зови от сердечной чакры анахаты. И у тебя будет дождик, если тебе надо. А я солнышко так зову отсюда. Солнышко, выходи! Давай! Ой, на. Ой, какое красивое платьице. Очень красивое платьице. Ладно, идемте. Сколько тут людей. Ой, мазина, подружка моя. Я хвалу тебе. Все огромные бананы. Сколько вкуснотищи наделали. Но я не ем такую вкуснотищу. Уж простите. Най-най. Творожок ем. Где творожок? Куда спрятали? Они каждый день перекладывают в другое место. Чтобы человек приходил и так не по привычному ходил, а по все время так искал. И что-то видел новое. Итак, дом 27-го. 7-го. А сегодня какое? Сегодня 10-е, что ли? Я знаю, что сегодня день рождения у Нюточки, у моей подруги и из Екатеринбурга. И у нее родилась Лисонька. Я не знаю, может, сейчас уже кто-то еще родился. Нюточка, поздравляю тебя с днем твоего рождения. Ну и желаю, как всегда, любви. Потому что если есть любовь, все остальное будет на своих местах. Очень-очень люблю тебя. У моей Буси было 5 котиков, все мальчики. А у тебя, видишь, первая у кошечки родилась девочка. Это круто. Вот тортик тебе дарю. С днем рождения, Нюка. С днем рождения, Нюка. Что еще хотела? Молоко. А то забуду. С твоим днем рождения, Нюточка. Саха. Саха. До 25-го года. До января. До 21-го. 3,5%. Все. Ой, как тут ванилькой пахнет. Сильно. Что-то, может, мне надо? Нет. Ничего. Ничего не надо. Вот какие тыковки, смотрите. Красивущие хочу сфоточь. Я хвалу тебе пою. И морковка классная. Вот это картель называется, наверное. Она вот такая кругленькая везде на концах. Она очень-очень сладкая. И молодая картошечка уже есть. И свекла, и лук какой. Благодарю, Господи, сколько ты красоты сотворил. И лук какой, и такой. Чего только. И арбузики. Я арбузы не ела, наверное, 5 лет уже. Как с Юлькой в Крым ездили. Траванулись там, так и все. Мои любимые кактусики. Хочу кактусик. Хочу кактусик. Какие они прекрасные. Правда, что-то я так люблю кактусы. А тут какие, смотрите. Потом дома рассмотрю, сфотала. И эти тоже нравятся. Цветочки. Как Харита в точечку. Супер. Субханова. Халя. Как Бог так рождает такую красоту из одной земли. Все такое разное. А тут сколько всего. Могу тут часами ходить. А эти, смотрите, какие листочки. Это что-то. Сколько красоты. А там. Все.
Я тут надолго, мои любимые. Пока. Всем божественного дня. Тем более 10 минут я уже сняла. Полотенечки. Уже для школы. Всякая всячина. Ура! Снова в школу! Что опять?